Всем большой привет! Сегодня я приехал в свою землянку для того, чтобы навести здесь порядок, так как на территории землянки достаточно все грязно. Поэтому я развел костер и все ненужные ветки, палки, пакеты, весь мусор, который валяется на территории землянки, я буду сегодня сжигать и приводить в порядок, чтобы здесь было красиво. В землянку я еще не заходил, но я уже развел костер. Сейчас буду убираться и потом покажу вообще, что как выглядело и как. Ну, что-то по типу вот этого всего я очистил. Тут было очень много веток, палок, ну и других бревен. Вот все они сгорают. Здесь остатки. Еще, конечно, не до конца прям все чисто, но уже выслеживается вид нормальной землянки. Здесь я поскладировал все бревна, которые уйдут на следующий этап строительства. Это я хочу сделать вот здесь вот корка получается. Так как это место уже много кто знает, я уже решил его не скрывать, а просто-напросто сделать здесь уже лесенки, чтобы самому можно было нормально подниматься, так как все-таки в гору подниматься еще обычно дождик бывает, и в такую гору приходится подниматься в землянку. Здесь уже все скользко, и поэтому надо будет сделать здесь ступеньки и перила. Также надо будет сделать здесь, выкопаю здесь вот этот вот, сделаю такой угол, выкопаю, всю землю скидаю на землянку, сделал здесь лавочку, столик и перенесу вот это костровое место куда-нибудь вот сюда. Давайте пойдем в землянку. Я в ней еще не был. Сейчас надо взять фонарь. Здесь, кстати, я сделал новый ножичек. Вот такой вот. Нож называется северный. Вот у него получается клинок меньше, чем моя ладонь, и поэтому он не холодное оружие. Так, тут камера получается у меня запасная. Аккумулятор здесь. Вот. И фонарик. В землянку я еще не заходил, потому что не было времени. Ну, я сразу пришел и начал уже убираться. Так. Пойдемте. Сейчас штатив немножко сложу. Так. Все. На землянке никого не было. Так, печь надо будет переделывать 100%. Короче, по землянке то, что я буду вот эту вот лежак, так,
Лежак буду переносить в другое место. Сейчас немножко увеличу, вот. Лежак буду переносить вот сюда, в этот угол, так как здесь все сухо, тут капает. Вот, и да, сейчас. Это все сырое, здесь грибок, и поэтому не очень-то охота будет здесь лежать на грибке, поэтому нужно будет его притаскивать сюда. Это займусь я в следующий раз, но пока нормально. Костер горит, на улице вечер. Более-менее я площадку здесь прибрал, бревна сложил. Осталось бы сделать дровяник для, ну, для веток, для дров, для костра. Также нужно будет выкопать угол под площадку для кострового места. Ну а так, в общем-то, все достаточно хорошо. Также нужно будет, как я сказал, переделать лежак, вывести в другое место, ну и попробовать сделать новую печку для того, чтобы отопить землянку к зиме, ее полностью просушить. Надо будет как-нибудь просушить землянку так, чтобы она у нас проветрилась к зиме, чтобы не было сырости. Я, наверное, буду уже с вами прощаться, потому что всю работу, которую на сегодня я запланировал, я сделал, да еще и уже стемнело достаточно хорошо. Сейчас подожду, пока прогорит костер до конца, и буду собираться уже домой. Всем спасибо, кто досмотрел это видео до конца. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока.